Добрый день, меня зовут Шундрин Михаил, я являюсь руководителем направления RPA группы компании Камин. Я продемонстрирую, как работает робот, созданный на платформе Electronic, который помогает расчетчику заносить данные о заработной плате в программу 1С Камин зарплата версия 5.0. Данные о заработной плате приходят из подразделений по электронной почте. Расчетчику необходимо открыть письмо, сохранить файл в папку на диске и далее по этому файлу занести данные в программу по расчету заработной платы. Посмотрим, как это сможет сделать робот. Запускаем робота Electronic двойным кликом по файлику. У нас есть письмо, которое пришло с какого-то отдела. Робот открывает письмо, сохраняет вложение в папку. Далее запускается программа по расчету заработной платы. В нашем случае это программа 1С Камин, зарплата версия 5.0. Вводится документ начисления суммой. И далее данные из файла заносятся в документ. В файле присутствует сотрудник и сумма начисления. По этим данным робот формирует документ в программе. В данном случае показан пример на одном файле, но таких файлов может быть очень много, которые приходят из разных подразделений. И, конечно, робот существенно сокращает затраты рабочего времени расчетчика. Закончив ввод, робот сохраняет документ и может отправить какое-то сообщение расчетчику о том, что работа завершена. Мы посмотрели простой пример робота. На самом деле роботы могут делать гораздо более сложную работу и приносить пользу людям. Спасибо за внимание.